Молодіжний квартал триває. і Сьогодні у нас в гостях молоді спеціалісти Кризового медіа-центру Херсона це Станіслав Білий, координатор, і Катерина Пономаренко, менеджер по зв'язкам з громадськістю та СМІ. Тож я вас всіх вітаю. Вітаємо також. Ми також вас вітаємо. А, взагалі, кризові медіа-центри ж відкриті по всій Україні. і... Варто объяснить, возможно, глядачам, которые не знают, чем они занимаются и что означает саме слово кризис в названии. Ну, кризисный медиацентр как такой был создан в 2014 году рядом с журналистов и активистов Майдана, чтобы освещать те события, которые там происходят для международных слушателей и читателей. Именно поэтому в названии появилось это слово "кризису", потому что это все происходит во времена кризиса. Поэтому мы освещаем проблемы, которые связаны социально-политические проблемы, которые связаны именно с тем кризисом, который есть в Украине в каждой области, в каждом городе отдельно. Ну, главная задача это, конечно же создать такую некую площадку между представителями власти, общественных организаций и журналистами. То есть мы, как такой медиатор, попытаемся стать, стать медиаторами, мостиком между теми проблемами, которые решают или которые создают наши власти, и журналистами, людьми, которые это освещают и доносят людям. Давайте мы сейчас посмотрим на экране фотографии из ваших разных заходов. И вы трошки расскажете про те, какие зазвичай проблемы высветляются у центре мы в медиа-центре пытаемся искать те темы актуальные, которые, и те проблемы, которые сейчас проходят у нас в городе, которые, с которыми сталкиваются не только депутаты, но и общественные активисты, и просто граждане. И, в принципе, мы сами ищем эти темы, сами их показываем. Также к нам обращаются представители разных общественных организаций, политических сил. У нас в медиа-центре были почти все главы фракции облсовета, горсовета. Ну і ми намагаємося показувати те, що відважне зараз. Актуальність, оперативність це те, що ми связано. Катя, в мене напевно до тебе питання, як то людина, яка працює зі ЗМІ, які питання найбільше турбують саме ЗМІ зараз? Які є найактуальніші? Ну, конечно же, все наши журналисты ходят на сессии, интересуются политикой, поэтому больше всего у нас журналистов приходят именно на политические такие злободневные темы, когда мы приглашаем, особенно когда мы приглашаем какие-то две стороны, которые, ну, как бы разные мнения высказывают по поводу той или иной проблемы, то ну, вот. Политика, да, и еще такие социальные темы. Как, например, у нас был ажиотаж на пресс-конференции по поводу троллейбусников задолженности и ну, по зарплате. Тогда тоже было много людей. Вот. Я еще тоже хотел акцентировать внимание на том, что наш-медиа-центр бесплатно предоставляет площадку для пресс-конференций, пресс-брифингов, встреч то есть к нам могут обращаться все кто угодно с любыми своими запросами, которые касаются социально-политической жизни города и области, и мы помогаем им проводить эти мероприятия, помогаем приглашать лиц, которые могут ответить на их вопросы. То есть, у нас такая бесплатная площадка. Можно и можно еще добавлю только что фотографии показывали. Хотела сказать, что у нас еще бывают такие интересные форматы. Например, там была фотография нашего телемоста Херсон и Луганская область проводили телемост, обменивались опытом по вопросам внедрение механизмов местной демократии рассказывали как у них на Луганщине это происходит как тут в Херсоне и это был такой новый для нас формат это был, была скайп связь было очень довольно-таки интересно и еще у нас тоже на фотографии по моему это было был семинар для молодых журналистов то есть Молодые журналисты, которые уже сейчас работают в разных средствах массовой информации, приходили и они делились опытом, рассказывали студентам, которым это все еще предстоит, о том, как отличаются теоретические знания по журналистике с практикой. Встав вже сказав про трошки про цілі, які перед собою ставить центр. Але я думаю, що можливо у вас є якийсь план на рік, і що ви собі ставите за мету? Що вам вже вдалося досягти і до чого ви ще прагнете в цьому році? Ну, то, що можу достігліта. То... Депутаты и представители власти, и представители общественных организаций уже знают, что они могут обращаться в наш медиацентр, они уже приходят и сами предлагают освещать те, те или иные события цель. ну в принципе, наша цель, она, так сказать, недостижима, как и цель, наверное, в всех общественных организаций, это достичь посредством тех методов, которые мы имеем, методов в связи с журналистами, с журналистами, метод предоставления пространства для обсуждения, достичь мира в Украине достичь э, развития э, нашей страны, э, решить все проблемы социально-политического характера. Это те цели, которые, как, как э, миссия, к которой мы стремимся. Да. Ну, э, а сам, самый короткий цель ⁇ это э, навязать... Э, стойкую и оперативную коммуникацию журналистов, представителей власти и, и общественности, потому что когда мы только начинали, мы проводили круглые столы с журналистами, которые жаловались на то, что нет оперативности, нет этих хороших связей между журналистами и властями, чтобы те комментировали свои действия или рассказывали о проблемах в нашей области. Мы пытаемся повлиять на эту ситуацию. Это наша такая краткосрочная цель, которую мы уже достигли и все еще пытаемся достичь дальше. Ми поговорили щойно з вами про оці глобальні цілі, і не дуже глобальні, які у вас є. Давайте поговоримо про ваші, скажімо так, функції в кризовому медіа центрі і хто яку роль виконує. Ну зрозуміло, що ти стас менеджер, Катя. Спілкуйте з МІ, але більш конкретніше. Давай, Катя, з тебе почнемо. Ну, я занимаюсь тем, что приглашаю журналистов и журналистов, и спикеров, приглашаю их в наш медиацентр, пишу пресс-анонсы, пост-релизы и, ну, и так далее. Ну, как бы Стас тоже их иногда пишет, и мы наполняем нашу страничку на Фейсбуке. Вот она так и называется, Крызовый Центр Херсон. Можно на нее зайти, и вы будете видеть все обновления наши. Ну, в принципе, это и все. Ну, моя функция мы... Я пытаюсь вместе тоже вместе искать, у нас очень переплетаются все наши задачи и наши функции. Я пытаюсь искать актуальные проблемы, актуальные темы, которые отслеживать в средствах массовой информации, те запросы, которые есть у журналистов на общение с теми или иными политиками. Ищу также спикеров, кого можно было пригласить разные стороны, чтобы они могли представить вопрос не с одной точки зрения, а чтобы с разных сторон показали проблему, как она есть на самом деле. Ну и тоже пытаюсь... Иногда я иногда пишу пост-релизы, по пресс-релизы, пост по пресс ну, вот это Мы вот, вот да. И Еще я занимаюсь медиамониторингом, просматриваю газеты, просматриваю Херсонский интернет, СМИ периодически, и тоже там э, высматриваю как бы, какие-то актуальные темы э, новые, по которым можно было бы провести мероприятие. И также при любом возможном случае пытаюсь расспросить журналистов, что, что же им интересно, что бы они хотели увидеть услышать. Что наибольше интересует журналистов в Таджикистане? Ну, вообще, честно говоря, их интересует какой-нибудь скандал. То есть многие журналисты, они так и говорят, что ну, если не будет скандала, мы не придем. Или что у них такая политика издания, что они бывают там, где что-то происходит. Это, ну, как бы корреспонденты там всеукраинских изданий, вот у них такая вот специфика. Ну, конечно, все остальные тоже просто посидеть там час, послушать или два часа, им не очень интересно, поэтому мы стараемся придумывать что-то такое интересное, какие-то скайп-включения с киевскими Експертами, каких-то наших интересных людей приглашають. Ну, для того, щоб було яке-то разнообразие, щоб це було не скучно журналістам. Сьогодні в гостях у молодіжного кварталу спеціалісти кризового медіа центру Херсоні. Це Станіслав Білий та Катерина Пономаренко, і ми продовжимо з ними розмову. У вас дуже серйозні в принципі теми обговорюються на всіх прес-конференціях. Вам ніколи не казали, що ви занадто молоді для того, аби брати участь у таких обговореннях і якось впливати на цей процес? І як вам вдається, попри те, що ви доволі молоді люди, не захопитись в цьому всьому? Я ну добре. Ну я работаю уже третий год в Херсонской областной организации комитета избирателей Украины, поэтому в принципе все эти темы они всегда были у меня на слуху. Это очень как бы сплетает, переплетается с нашей деятельностью. Мы выполняли такие программы, проекты, как мониторинг депутатской деятельности, там, ну коррупция, то есть мониторинг коррупции и так далее. Поэтому, в принципе, я уже э, ну, мно многих депутатов знаю и как бы немножко знаю э, вообще херсонскую херсонский политикум, хотя бы <laughs> в лицо некоторых и как их зовут. Вот, поэтому, в принципе, ну, как бы не возникают сложности в этом плане. Ну, как бы, что мы сильно молодые, но я думаю, что это ну, не, не проблема. Сейчас можно э, найти массу информации в интернете, главное уметь ей пользоваться. Угу. Ну еще также мы, я и Катя, не раз проходили разные школы политического характера. Катя закончила еще политичную да. школу, я заканчивал школу по правам человека, по, тоже по журналистике, по всему остальному. И тоже в этом долго варюсь, еще с детства был волонтером в нескольких общественных организациях. Позже, когда уже в совершеннолетнем возрасте наблюдал за выборами, тоже участвовал в мониторинге деятельности депутатов, то есть тоже в курсе был до того, как начал работать в медиацентре, тех событий, которые происходят в области. Да, и просто мне это интересно. Все тут политическая жизнь, общественная жизнь, она все очень так, то, что близко мне. И потом мы же проводим пресс-конференции мероприятия не только на политические темы, на такие серьезные, но еще и на тему культуры, там театра, кино. У нас проводил, проводили пресс-конференцию представители э, медиашколы. Это вообще школьники. То есть мы пытаемся привлекать разные возраста и задействовать разные темы. Вас, безперечно, я думаю, дуже багато роботи з тим, що зараз відбувається в країні, і треба якось цю ситуацію налагоджувати. Але тим не менш, що найважче у вашій роботі, і що найприємніше, безперечно, від кожної роботи треба отримувати задоволення. <зв 'язок> ну, саме мабуть, це... заманивать и приглашать всех необходимых нам спикеров, потому что иногда представители одних политических сил не, не особо хотят идти на контакт, а представители других наоборот очень активно хотят идти. Вот соблюдать баланс это довольно нелегко, но мы, но мы пытаемся этому, этому следовать. А самое интересное и самое, самое легкое... Да, в принципе, все самое в этом центре интересно, потому что мы обсуждаем всегда актуальные темы, всегда к нам приходят специалисты и слушать их. Иногда бывает, конечно же, скучновато, но тем не менее они говорят очень важную информацию и понимать это, разбираться в этом, говорить с профессионалами своего дела. Вот это вот очень интересно и слушать их и модерировать это вот этот тот то, чем мы это делаем тоже. что для тебя найти и ну, самое сложное для меня — это все таки обзванивать людей, потому что я такой человек, я очень сильно переживаю, мне кажется, вот я там уже пять раз я ей звонила, или ему, наверное, я уже достала, надоела и так далее. То есть я не могу отключиться и просто там сказать себе, что это моя работа, это нужно сделать. Но, тем не менее, я пытаюсь как бы преодолеть этот барьер. Второе, я научилась благодаря этой работе действительно быстро писать пост-релизы, потому что раньше я могла это делать неделю, сидела, на чем то думала, отвлекалась на что-то, а тут я уже ну, стараюсь сконцентрироваться и быстро это сделать в течение часа сразу после мероприятия. А самое приятное, это когда вот мероприятие прошло, и прошло хорошо, или когда ты что-то сделал, что вот думал, боялся, что у тебя не получилось. Например, вчера я отправляла факс, вроде бы ничего в этом сложного нету, но я это делаю редко, и когда у меня получилось, я была очень довольна, мне сразу же поднялось настроение. То есть, когда мероприятие проходит хорошо, и ты понимаешь, что все удалось, все пришли, журналисты были довольны, это самое приятное. У вас есть потреба в волонтерах, в людях, которые вам будут помогать? Чи ні? Да, конечно же, у нас есть потребность в волонтерах. Мы сейчас их активно ищем и на нашем факультете журналистики, и среди просто активистов. Нам нужна помощь. Ну, Во-первых, к нам обращаются некоторые издания и спрашивают, кого бы мы могли порекомендовать как стажера, а после принятия на работу журналиста. И поэтому мы этим, можем, этим предложением можем заменить волонтеров тем, что у них есть будущее дальше. Они смогут поработать у нас, поволонтерить, а потом устроиться на какое-то издание журналистов. А что нам нужно конкретно это, ну конечно, по, помощь в мониторинге наших э, медиа, по поиске тем а, актуальных спикеров, а, в написании пресс просто пост-анонсов, в написании некоторых статей. А, ну вот это той то, то, то работа, которую нам нам нужно от, от волонтеров. Вот, так также мы мы а, Хотим сделать тоже на, на базе нашего медиацентра тоже некоторую э, такую волонтерскую базу, э, потому что э, у общественной организации комитет избирателей Украины есть э, много возможностей, чтобы послать молодых людей на разные обучения, в, э, не только по Украине, но и по всему миру, э, на тренинги, на школы разные. То есть, э, и можем это тоже предоставить как такой бенефит для тех, кто будет у нас волонтерами. У нас остается совсем трошка времени, но хотелось про проте. Как вы бачите СБ и центр через 3-5 роки? Букрыза, не может быть вечная. Что обязательно изменится? Да, вот э, наши коллеги ки Киевские э, уже подумают о том, что когда кризис меняет, то это слово кризисное. Мы будем менять, мы будем трансформировать его в что-то. Но пока, пока еще нет предпосылок к этому. И через 5-6, через 3 года мы видим себя э, именно тем, чем мы сейчас занимаемся. Э, таким мостиком между журналистами и экспертами, между журналистами, общественностью и властью. То есть такое некое связующее звонок которое помогает им найти диалог, диалоговый мостик. Катя, что ты думаешь, что про <laughs> ты самое думаю. Ну, в принципе, думаю, что это завжди будет актуально, как Стас сказал, місток, и, тобто, и через три года, и через пять лет. Я думаю, что все то, что сейчас актуально, оно ним и останется. Я вам дякую, що сьогодні були в нашій студії. Дякую. Mm -hmm, Нагадую нашим глядачам, що з нами сьогодні були спеціалісти кризового медіа центру у Херсоні. Це Станіслав Білий та Катерина Понемаренко. Час молодіжного кварталу добігає. До кінця ми з вами побачимось вже завтра, як завжди, о 16.15 на телеканалі Скіфія. І попереду буде багато цікавої і я маю надію корисної інформації. Тож до зустрічі в ефірі.